Сегодня Kia Carens, замена шруза. Вот такой минивенчик. Я даже сказал бы компакт-вен. Между. Тоже чем-то похож на карнавал или карнивал Kia, но он меньше гораздо. Клима, кожа, рожа. Такой ничего, семейный автомобильчик. Дизель на мешалке. Замена шруза. Шруз наш добрый Зекерт, пыльник, смазон, хомутики, и сам шруз. Но опять же, друзья, как я и советовал, не пачкаем, не распечатываем, пока не посмотрите на машине, не снимете шруз и не посмотрите, сколько зубчиков. Ну, я так делаю, такой лайфхак, чтобы можно было вернуть запчасть, если что. То бывают чудеса частенько. По вину все заказываю, что приходят совсем другие запчасти. Не имеет значения, оригинал, не оригинал. Или сосед клепает вам запчасти где-то. Все, поднимаем, снимаем колесо. И будем разбирейшн ситуэйшны. Вот он шрус. Банальная история. Пыльник не углядели, что он порвался. Грязь набилась, смазка высохла, вымылась, отписка струилась. Ну, соответственно, амбец шрузу. Здесь отлично. Ну что, обычная процедура. Опять же, все разбирать не буду. Снимаю колесо, тормозной суппорт. И вот эти вот на поворотном кулаке, на цапфе этой стойки, откручиваю два болта и все. И шрус у нас вылазит. Обычно часто все снимают шаровые, наконечник там, туда-сюда. Ну, нам некогда. Как говорится, время бабки. Погодка сегодня отличная. Плюс 15. В горах там малеха снежок. Солнце то выйдет, то зайдет. Работает. Сняли колесо, откручиваем гайку привода, клиним ее отверткой в суппорт. Головка на 32 и вороточек.
Открутили гайку привода. Открутили суппорт. Болты в стороночку. Подвесили суппорт. У меня такой крючок есть спицоновский под эти дела, чтобы не напрягать тормозной шланг. У всех разные состояния тормозной шланги бывает, порепанные, еще что-то. В стороночку пусть висит. Дальше что? Вот он наш пыльник разорванный. Привод. Вот видите, о чем я говорю? Смотрите, пальцем. Эта машина у меня не была, признаюсь. Спасибо предыдущему слесарю, куда она заезжала когда-то. И он смазал. Вот об этом я и говорю. Мажьте вот эти места. Смотрите, пальчиком. Чик. Вот. Ходит шрус туда-сюда. А бывает фигачь вот сюда вороточком маленьким. Соответственно, чтобы резьбу не запороть. Он ни в какую, блин. Друзья, это не тяжело. Смажьте. Самый дешевый солидол. Приобретите для этих вещей. Вот спасибо предыдущему слесарю. Отвечаю, спасибо. Молодчага именно. Парняга. Буду ставить новый, тоже смажу. Вот приятно зато. 5 секунд сейчас и замена. Открутили болты. Стойки. Будем выгибать цапфу. Открутите датчик АБС крепления. Таким образом будет большой ход у вас. Будет рычаг ходить полностью со ступицей. И вы свободно будете гранату туды-сюдыкать. Потому что датчик АБС будет натяжки, он может порваться внутри. Сама проволочка. А изоляция будет целая. И будут выходить ошибки. Ну, соответственно, будут вопросы к вам. Смазал все болты. Даже те, которые не трогал. Прикрутил шрус. Пыльник. Вот он новенький. Развальный болт поставил на те же метки, но все равно мы отправим его на развал. Киев. Попробуем проехаться. Помоем. Такой ничего аппарат. Чисто семейный такой. Как бы чуть больше универсала. В смысле повыше. Будка. Наставят тоже клиенты машины. Приехал, бросил, ушел, блин. Потом играй здесь в шахматы с этими тачками.
прикольный. Семенинчик. Сейчас немножко по своей дороге я протестирую его. Вроде дизель, но какая-то педаль газа у него откликается чуть-чуть с опозданием. Вот нажал в пол. Вот только она пошла. Секунды 3 точно. Сейчас здесь развернемся. Когда немножко его раскочегаришь, ну, он прям поливает. Дизелечек такой. Так, в целом, вот по обслуживанию приезжает, ну вот, Граната. Я не знаю, за сколько времени, я его давно знаю, эту машину. Так, либо какие-то резиночки, нет там по ходовке. Масла, фильтра, колодки, все. Ни электрика, ни двигатель. Вообще корейцы молодцы. В целом надежный аппарат, без всяких понтов.